Крошечный жучок размером 3-4 мм, который способен еще и летать, может уничтожить взрослое дерево за месяц. Каждую сосну, а предпочитают они именно хвойные породы, атакуют свыше 2000 короедов. Специалисты говорят, в минуты тишины слышно, как работают насекомые. Шестизубчатые вредители выгрызают ходы в коре и древесине, при питании повреждают дерево и личинки жука. В итоге сосна погибает, а колонии жуков благополучно перемещаются дальше на здоровые зеленые насаждения. В этом сезоне короед дает уже 3-е потомство. Вредители и раньше обитали в белорусских лесах, но такого нашествия лесничие не помнят. Ученые объясняют этот факт климатическими изменениями, а также понижением уровня грунтовых вод. Сосна слабеет и перестает выделять достаточное для борьбы с вредителями количество смолы. Очагами короедного усыхания сосны охвачены все лесные угодья Солигорщины. Территория сплошных повреждений до конца года увеличится до 1000 гектаров. Получается, первые признаки у нас такие небольшие были. В 2015 году это вдоль дорог, буквально небольшие пятачки были порыжевшие сосны. В 2016 году мы уже срубили сплошные 50 гектаров. Оценивать по этому году. Дело в том, что сложно. До конца года площадь значительно, наверное, увеличится. Но пока то, что у нас выявлено, это 700 гектаров. Из них уже 500 вырублено. Это только в сплошную. Если замечали по лесу много-много-много рыжих пятнышек, там по 3-4 дерева или больше, все это, к сожалению, стремительно разрастается уже в очаги какие-то большие, которые требуют сплошной санитарной рубки. Еще недавно эти сосны тянулись к свету, сейчас это древесина. К сожалению, вырубка – единственный метод спасения леса. Поврежденные короедом деревья вырубают, порубочные остатки выжигают, на месте обязательно дежурит пожарный расчет, а древесину обрабатывают и вывозят. Важно работать оперативно, поскольку поврежденная древесина быстро теряет свои качества. Бороться с нашествием короедов работникам Старобинского лесхоза сейчас помогают коллеги из Борисовского, Логойского, Копольского, Клецкого и Столбцовского лесхозов, где проблема не стоит так остро. Они приехали со своими лесозаготовительными машинами, которыми управляет только один оператор, то есть физической силы людей, как это было в старинку, практически не используется. Помощь существенная. Они вырубают порядка гектара 2-3 некоторые лесхозы в день, поэтому я думаю, что с этой бедой мы скоро справимся. Специалисты говорят о настоящей экологической катастрофе. Масштабы вырубки сейчас сравнимы с прошлогодними ветровалами в Смолевичском районе. Но здесь проблема гораздо серьезнее. По всем признакам останавливаться короеды не собираются. Дальнейшее повреждение сосны отмечается даже в местах вырубки. У нас постоянно ведется мониторинг, то есть лесная наша охрана ежедневно бывает в лесу, конечно, по своим участкам, обходам, все это выявляем. Кроме того, в лесхозе есть уже квадрокоптер, то есть, что позволяет нам из воздуха тоже наблюдать. Но, опять же, к сожалению, динамика развития такова, что даже в месте вырубки идет дальнейшее усыхание. Пусть даже и сожгли порубочные остатки, но, тем не менее, наверное, количество таково. Дым и работающая техника, конечно, создают неудобства жителям, признают работники лесхоза, но просят всех отнестись с пониманием к ситуации. Если не принимать кардинальные меры, Солигорщина может потерять значительную часть своих лесных угодий. А на пострадавших от короеда участках в местах вырубки работники лесного хозяйства высадят саженцы новых деревьев.